Друзья, всем привет! У нас сегодня крайний выходной день, воскресенье. Сегодня у меня в планах, значит, по максимуму доделать камин. Это зашпаклевать полностью вот эту нишу и декоративные накладки сделать. Поехали! We are the brave, we are the bold. We can be anything, anything, anything. We are the light, we light the dark. Так, друзья, вот что у нас получилось. Похоже на камин? Осталось сюда еще котелок повесить и костер. Быть как настоящий. Приехала старшая дочь с мужем и с ребенком. Вот у нас Тимоха тут бегает, устраивает, нагоняет всем. Миша лежит. В шоке. Только провожает взглядом. Да, Миша? Скажи вот так вот, да? Приехал племянник, а уже бегает тут. Устраивает, сабантуй тут, да? Да? Тима? Да? Да. Угу. Все, игрушки. Максим там доделывает уроки. Пришлось закрыться. Потому что не дает. Да. Тима, не надо стучаться, там Максим уроки делает. Человек. Ладно, открой ему на минуточку, открой. Там у Максима просто комод стоит, а в комоде нижний ящичек, он с игрушками. И вот Тимоха знает, что там надо. Так, все, да. Аккуратней смотри, пальчики. Алиса гладит. Алиса гладит. Она там в темноте гладит, что ли? Она выключила, он стоит. Она в темноте гладит. Не дают Максиму, да, доделать уроки. А Миша только лежит и наблюдает за этим всем. Тетрадку. Как хорошо, что Валера на втором этаже. Вот и Валера как раз. Только тебя вспоминал сейчас. Как хорошо, что ты на втором этаже, да, у тебя комната? Вот. Ну, вот такое у нас тут. Я сейчас пойду в магазин. Надо купить Мишутке поесть. Да так у нас тоже хлеб закончился. Миша. Миша. Вкусный шнурок-то, да? Шнурок вкусный? Да? На комоде. Давай без шнурка, Миша, давай без шнурка, а? Не надо шнурочек. Сейчас, не дай бог, подавишься. Я поняла, телефон вон на комоде.
мой телефон. Мой надо? Да. Возьми. Я не знаю, на кухне, наверное. Ой, да, Миша. Миша в шоке, короче. Валера, число не поставил в тетради. Подороже. Да. Все красиво, чистенько. Но числа нету. Эх. Все, побежал дальше. Это что нас ждет, да? Через несколько Да. месяцев. Через несколько месяцев наш ребенок превратится вот в такое чудо. Кричащее и бегающее. Тима, не ходи туда, не надо. Сейчас бубухнешься с лестницы. Не надо, не ходи. Все. Ну все, пойду я собираться, пойду в магазин. Следующая встреча в магазине. Так, вот я пришел в магазин. Вот у меня список. Так, хлеб-батон сейчас пойдем. Так, сады Придонья в стеклянных банках. Цветная капуста и кабачок. Так, кабачок. Цветная капуста. Так. Так, сюда. Так, по две надо, да? Цветная капуста, кабачок. Два такого, два такого. Так, значит. Все, зашли? Значит, пюре бумажной емкости, любые вкусы, сады Придонья. Так, пюре. Пюре, яблоко, груша, слива. Просто яблоко, да, а тут еще что есть? Груша. Вот груша. Да, Тима? Шастый. Шастый. Так, далее идем. Зубная паста. Это не по списку. Тонечка только вспомнила. Так, Colgate Propolis. Colgate Propolis. Масло подсолнечное. Хлеб-батон. Так, батон. Возьмем 2. Батон вкусный, пока свежий. Разлетается махом. Столичные занавески. Так, что у нас еще? Что у нас еще? У нас тряпочки закончились. Вот такие вот. Такие тряпочки закончились. Вот 3 штуки. Так. Так. Ну, больше вроде не вижу. Больше не вижу. Так, это что у нас такое? Это салфетка универсальная. Ну вот, значит, берем 3 штучки, стол вытирать. Валера попросил яблок. Сейчас пойдем яблоки наберем. Яблочки. Так, к чаю мы возьмем. Так, как раз у нас было печенье. Сейчас мы возьмем. Угу. Только печенье у нас, да, в основном. В основном печенье. А пацанам только купи, они только печенье и едят. Больше ничего. Так. Что это такое? Трубочки хрустящие со вкусом сгущенного молока. Ага. Так, ну упаковка вроде большая. К чаю или кофе со вкусом сгущенного. Давай попробуем. У нас хлебцы. У нас на диете. Вот такие она кушает. Возьмем. Давайте 2 возьмем. Мишутка у нас иногда балуется. Рассасывает маме. Яблочки. Ну вот у нас только яблочек. Это что за яблочки? Это у нас непонятно. Непонятно, что за яблоки. Яблоки микс фасованные. Это же не фасованные, да? Так, ну ладно.
Кефирный коктейль с клубникой. О, давайте возьмем вот это вот. Так, ну вроде все. Вроде все. Ну все, идем на кассу. Вот пришел домой. Да? Мишка-медведь. Мишка-медведь. Ну все. Меня благополучно отвезли в магазин и привезли в магазин. То есть пешком нигде не ходил по грязи там в темноте. А тебя даже привезли? Да. Мишка. Мишка. Мишутка. Сейчас опять скажем. Так, ну вот у нас чек получился на 1200 рублей. Так, что мы купили? Все уже убрали, да? Там в портфеле тоже, кстати, есть. Ну, в принципе, вы все видели, что я покупал. Поэтому ничем новым я вас не порадую. Так что вот. Ну что, мы будем ужинать? Да? Да. Тебя коктейль молочный принесло? Да, я что-то захотел коктейль молочный. Я вчера купил сок с молоком. Попил, и что-то такое ощущение было, что я попил холодной воды из-под крана, такой вот хлорированной, с привкусом сока. Я решил, думаю, вот хоть сегодня взять. Текст, да? С клубникой, да, Максим? С клубникой, да. Это не так! А ну другого не было, это вот единственное, что было. У нас макароны по-флотски. А у нас макароны по-флотски. Ну-ка пойдем посмотрим, Миша, что у нас. О, я как раз такой голодный. Ты был борщик. И борщ. Ты почему-то не стал. А борщик я сейчас поем. Борщик Максику. и макароны по-флотски. А Грудку. Максику Яблоко. грудку. Куриную грудь. Спасибо. Яблочки только помой. Это там вот столько народу там их трогало. Да. Вот. Ну все, друзья, будем прощаться. Я знаю, что ты не купил. Что не купил? Пасту зубную. Как это? Вот лежит. Купил? Молодец. Конечно. Не молодец, а Лучший. и лучший. Скучал? Ну все, будем прощаться. На сегодня наш день закончен. Завтра понедельник, все на учебу. А мама нянчиться будет у нас, да? А мама, да. Да. Мама домохозяйка. Все, пока-пока. Пока-пока-пока. В очередной раз Тонечке это не нравится, но я напомню, что не забывайте подписываться, кто не подписан, ставить лайки и обязательно комментировать. Комментарии мы любые читаем, но любые отвечаем. Все комментарии, да, люди смотрят, нам уже хорошо. А негативные комментарии, они везде. Да. Человек посмотрел все видео и прокомментировал. Я думаю, что просто зацепило что-то. Да. Ну, все. Зацепила меня. Закругляемся. Все, пока-пока. Пока-пока. Пока-пока-пока, Миша, пока.